коллаген, не добирая белок из еды. Стрём. Отказываться от сахара на похудение. Стрём. Пить колу зеро. Норм. Делать только кардио, когда худеешь. Стрём. Делать только силовые, когда худеешь. Норм. Делать детокс день, чтобы очистить организм, так как засрало его всяким говном. Стрём. Не есть после 18 на похудении, при этом ложиться в 12 ночи. Стрём. Делать себе дефицит в 900 калорий в сутки. Стрём.